получается, кто надувает? Да, она на месте стоит и выдувает. И туда дует. Вон вентилятор. Most of our equipment is Большинство нашего оборудования pretty standard for the U.S. достаточно стандартно для США. This is a flex head, so that will bend to follow the ground. Жатка флекси Это да, это наша жатка. с копирующим ножом. We use this for lentils and peas and То есть мы все можем сажать виды гороха, soybeans, those kind of things. сою и так далее, производитель всех данных культур. This reel is what we call a finger Это то, что мы называем air reel. пальцами. So this tube has Это для pressurized воздуха, для air. подачи воздуха. Да, от воздуха. Air. Это And подает there's a big сжатый fan воздух. over there that produces air, so it blows. То есть воздух It blows air at the подается отсюда и здесь cutter bar. подача воздуха происходит там. So when you have really short lentils or something like this, they're very short that don't want to move backwards and they're not thick enough for these to really grab. То есть если чечевица достаточно низкая, It'll blow them. Он просто воздухом вдует в жатку. Если к ней не могут пальцы поднять, она воздухом вдувает, получается. такая культура недостаточно высокая. We have at one time we used just fingers. Единственное, для чего мы используем эти пальцы. And then we went to just air. И затем With no fingers. нам необходимо... Да, Сначала мы использовали пальцы отдельно, потом только воздух. This is the best combination. It works Но комбинация с пальцами и воздухом самая лучшая. Задует туда скошенное или выдувает зерно уже там не скошенное? Не, скошенная, конечно, масса. Он косит, и она падает, маленькая масса падает. И он его поддувает, получается, с давлением загоняет. Шелборн, английская. О, косилка. Озон. This is a stripper header. That reel there with the teeth on it spins very fast. Получается, что эти зубчики, они, их скорость And it spins this way. высокая. Создают давление. Они вращаются в эту Да, сторону. вращаются они в этом направлении. And it strips the grain off of the straw. И поэтому он поднимает зерно из... Очесывает зерно с соломы. Отчесывает зерно из соломы. And then it just follows around and falls into here. И затем он поднимается и падает в этом направлении. So you don't bring any of the straw into, or very little of the straw into the combine. It's just the grain and the chaff. И поэтому в комбайн попадает крайне малое количество соломы. It leaves a lot more material standing to catch snow. Поэтому остается на поле достаточно много материала, который может задерживать снег. And it also reduces that big pile of straw that you have a lot of times in Ноутилл that is difficult to deal with because everything is standing. It's much easier to feed into. И плотность материала, который находится на поле, она не такая высокая. Вам не надо типа вращаться с кучами соломы. Нету проблемы с кучами соломы. Распределение. What is the level of humidity? It can run when it's much wetter than you can with a regular head.
Съемы вы можете использовать в более влажных условиях с повышенной влажностью, чем обычный жир. При какой влажности? So what is the number? In figures? Mean like in the grain? Yes. We'll run up to 20% in wheat, 18 to 20%. От 18 до 20% содержания в пшенице. Влажность. Выше нет, да? До 28 восковой спелости нет. Only up to 10%? No more? 20. 20. okay. Ah. 20. 20. But Yes. At 30, maybe? Well, at 30, it's you can use it in very wet grain. We don't go much over 20. вы можете использовать при более При влажном 30. зерне, Ага. но мы не... And then it goes into a bin to get dried then. И затем идет это все в сушку для того, чтобы произвести процесс. А замечает он с уменьшением влажности увеличение потерь на этой жатке? And what is about this stripper header? Do you notice Уменьшение влажности и увеличение when потерь. humidity goes down? Do your losses go up? You Because have they to come know because- shattering loss is what the competition always uses as a reason not to use a stripper head, and that just comes down to the operator. In other words, if you know how to operate it, you don't have the issue with shattering. Если вы знаете, как правильно производить использование, регулировку, тогда есть возможность уменьшить потери. Да, все зависит от оператора, Да, от от умения оператора. настроить. If your grain is very short and very thin, То есть, если зерно где-то достаточно короткое, невысокое, and very thin, then you Очень maybe need to go to the finger aerial. Если у вас редкое зерно невысокое, вам проще обычно жаткое. использовать, да, ту жатку предыдущую. But I suspect in your ecosystem you would never have yields that low. Но, как мне кажется, в ваших системах вы никогда не будете, у вас не будет такого низкого зерна. Не, вопрос наш был другой. Уменьшение влажности в процентах зерна влияет на количество потерь зерна жаткой. Чем меньше, чем суше, тем больше the потерь. level of humidity in the grain influence the losses? Well, it can. Может быть. If you're very, very dry, Если у вас очень-очень сухо, like 7% moisture, то есть только 7% влажности, then you really have to watch your rotor speed. тогда вы должны обращать внимание на скорость рота. But we can control the speed of that rotor from the combine. Мы можем контролировать скорость ротора из комбайном. А скорость движения комбайна? Какая у вас скорость движения при отчёсте? Speed of the combine. Oh, the ground speed, it will be about twice as fast as you would be with a regular header. В 2 раза быстрее, чем при использовании обычной жатки. Если я правильно понял, чем больше масса, тем, соответственно, чище уборка. The bigger the mass, the harvesting is more clear. The grain is more clear. The grain is cleaner, yes. The more the yields, So the more the higher the yields, cleaner the... Well, I never get any dock in my grain more than about 0.1% when I take it to sell. Никогда не было больше 10%. Не, 1/10 часть доли процента мусора, когда я продаю свое зерно. The big advantage is you can use a small combine. Большое удобство в том, что можно использовать маленький комбайн. You don't need the great big combine because you're not bringing as much material in. Нет необходимости использовать большой комбайн, так как вы не работаете сразу с большим количеством материала. Like with corn, you can harvest lots of tons, Например, кукурузу вы можете сразу собирать несколько тонн.
with a small combine because you're only bringing in the ears. И вы можете использовать для этого маленький комбайн, так как вы Масса. Только початки. да, The same thing happens here. You're only bringing in the grain and the chaff, so you can have a relatively small combine and use. здесь можно использовать также маленький комбайн, так как все, что у вас поступает в жатку, это только зерно и полово. Rick has a couple of these. Да, насколько You can weigh in anytime you want я to. знаю, как раз You're doing a у fantastic Рика job. есть такое оборудование. А комбайны роторные или клавишные? Other combines rotored or Doesn't make any difference. Most of the guys have rotors now. ну это не имеет значения, Вот но твоё. большинство используют здесь роторные. I still have a conventional combine because I'm cheap. У меня традиционный комбайн, потому что я недостаточно богата. And we change from one crop to another. We do lots of different crops. И мы меняем оборудование в зависимости от того, с какой культурой мы работаем. And that's easier to do with a conventional combine than with a rotor. И легче это делать традиционным комбайном, чем комбайном с ротором. Because you don't have to change grates and things. Потому что нет необходимости менять. Там в роторе меняются какие-то части на каждую культуру. Да, есть. Посадка, либо что. Так что он делает много культур, и поэтому ему проще работать с барабаном, чем с ротором. Потому что ему не нужно переоборудовать на каждую культуру. This is what we use for sorghum and sunflowers. Данное оборудование мы используем для подсолнечника и даже, прости, не слышу. И сорга, да? Сорга и подсолнечника. И сорга. And sorghum. So it just cuts off the top of the plant. Что делает это оборудование? Оно срезает только верхушку. So the chains bring the plants in, it just cuts off the top, and just the top comes through. То есть поэтому то, что у нас попадает в комбайн, это только верхняя часть. This is the corn head. Обратите внимание, это для кукурузы. Кукурузная жатка. So there's plastic snouts that sit on top of here. Сейчас тут нету крышки. По пластиковой крышке сверху устанавливается. So there's a snout that sits over top of here. Hooks into here. Обычно она устанавливается в этом месте. Now this is at 50 centimeters. Расстояние здесь 50 сантиметров. Ну, 150, да. Most farmers in the U.S. in the Corn Belt are at 75 or wider. А у большинства производителей в США, которые занимаются кукурузом, она шире, около 70 сантиметров. If you try to go closer than 50, если вы хотите, чтобы у вас расстояние было меньше 50, then these start running into each other as they come back up. They come this way and this way. They hit each other. Получается, что при движении эти ушки, они начинают соприкасаться, да, цеплять друг друга. So we were narrower than this at one time, but then it meant that we had to raise one of these up and it got very complicated. So we quit and went to 50 centimeters. Мы пробовали сделать уже, но это только усложнило всю работу, поэтому мы вернулись опять же к расстоянию 50 сантиметров. Our seeding of wheat and flax and peas and lentils and мы сажаем oats and those kind of crops is all done with just kind of a standard 750 John Deere drill. То есть мы производим посев и гороха, и чечевицы, и пшеницы, и овса традиционной
рядовой сеялкой John Deere. Most of the farmers in this area use either they use an air seeder, but it has the same design, either a John Deere or a case Большинство seeder. большинство фермеров на данной территории используют Сеялки с сеялку воздушным потоком. с воздушным называется. потоком John Deere, либо, возможно, другие фирмы. And the difference is they just have the big tank behind. Разница только в том, что у меня большой Не, у них большой бункер сзади. бункер. But for what we do, we just don't have the room to do that. It's too much goofing around, so we just У нас use just the standard box drill. У нас для этого недостаточно места, поэтому мы используем обычную рядовую сеялку с, там, Баковый сверху. да, с обычным баком. We use this seeder here for Это corn and soybeans and sorghum. это сеялка для сорга, для кукурузы и для сои. The principles of operation В принципе, единственное, of all that we do is very similar. Similar. We want as low a disturbance as possible. основным принципом является как можно меньше травмировать почву. So a lot of people have machines they call no-till machines that do lots of disturbance. У многих фермеров есть оборудование, которое, как они считают, относится к технологии Ноутилл, но тем не менее оно достаточно сильно травмирует почву. And what that does is actually plants a lot of weeds. И результатом этого являются всходы большого количества сорняков, сорных трав. So ideally, I'd like to be able to put the seed on the surface and let it grow, or just be able to take something like this, like a seed stake, and just shoot it into the ground. Поэтому то, что хотел бы я бы хотел иметь возможность распределять семена с воздуха. So a lot of the equipment you have in Russia and Ukraine and whatever is very high disturbance. Большая часть оборудования, которая есть в России, на Украине, она все еще достаточно сильно травмирует почву. And those will just continue to give you weed issues. И, соответственно, вы будете иметь проблемы с появлением сорных трав. So we started with the high disturbance. Мы тоже начинали с достаточно серьезного вмешательства в почву. Probably 35 years or 40 years ago. Около 35-40 лет назад это было. And it just was not successful. И, конечно, мы не добились успеха. We had success when we went low disturbance and then very diverse crop rotation. То есть мы стали успешными, когда мы уменьшили вмешательство почвы до минимума и начали использовать разнообразный севооборот. So the way this machine works, как работает данный вид оборудования? this blade will cut the residue, but it also places fertilizer. Посмотрите, с этим ножом мы разрезаем растительные остатки, и с его же помощью мы вносим удобрения. Жидкое. Liquid? We use liquid nitrogen and dry phosphorus. Мы используем Жидкий азот и сухой фосфор. и сухой азот. And we used to use dry nitrogen as well. Также мы используем и сухие азотные удобрения. Использовали. But on humid days, you have trouble with metering the nitrogen fertilizers well. They tend to cake and stick on things. Но оно не слишком удобно в использовании, так как сложно произвести его. Слеживается, там появляются комочки, неудобно всем работать. So once the residue is cut, как только вы
Then we have this little растительных остатков. residue manager. Посмотрите, это используется для того, чтобы растительные остатки раздвинуть, да. And it's just designed to nudge the residue to the side if we need to. То есть мы можем использовать это для того, чтобы немного сдвинуть растительные остатки в сторону, если у нас возникает в этом необходимость. Одно колесо. We just use one because we've cut the residue. Мы используем одно, потому что мы... One of these because we've cut the residue. If you don't cut the residue, you have to use two. Потому что мы разрезаем растительные В остатки. одну сторону подбрасываем, в другую. А если мы это не делаем, то тогда нам нужно будет два. But if you don't cut the residue, you're trying to tear it apart. И поэтому, если вы не разрезаете растительные остатки, то вам, соответственно, нужно их раздвинуть в стороны. And that doesn't work well И это не очень удачное решение, это не работает. when you have a high humidity morning like today. И если, допустим, утро такое, как сегодня, то есть достаточно влаги. And our irrigated corn, for instance, yields 18 tons to the hectare. Например, кукуруза на орошаемых полях урожай составляет 18 тонн на гектар. So it's hard to tear that much residue apart. И поэтому достаточно сложно раздвинуть растительные остатки в сторону. And if you try to get enough traction on this to do that, then you start moving soil. И если у вас достаточно острых концов для того, чтобы это сделать, соответственно, вы можете начать травмировать почву. So we cut the residue, place the fertilizer at the same time, and then nudge the residue to the side. То есть мы одновременно разрезаем растительные остатки, добавляем туда азот и затем сразу же отодвигаем растительные остатки в сторону. And then we have a standard John Deere planter opener. И затем у нас вы можете увидеть стандартный сошник John Deere. We made this frame so we're running higher than standard Мы сделали planters. специально данную рамку для того, чтобы поднять эту сеялку немного выше, чем это обычно принято. There's more room for residue to come through here. То есть посмотрите, что тут остается больше места для растительных остатков, для того, чтобы они прошли под оборудование. We could use anybody's planter opener there we want to. We use John Deere because most farmers here have John Deere planters. В принципе, мы бы могли использовать оборудование любой фирмы, это John Deere, просто потому что в данном регионе принято больше использовать. And then we've got the Mudsmith wheels. И затем у нас еще есть дополнительно колесо. With the holes in there. If you look at the wheels up here, Если вы посмотрите на колеса, they're a standard wheel with a hole drilled in them. это стандартные колеса, с Просверленными отверстиями. So we had this idea a long time ago. Somebody finally made it, so we bought it. У нас возникала эта идея уже достаточно долгое время назад, и наконец кому-то пришло в голову произвести такое оборудование, и мы его купили. We use electric drive. Здесь у нас электрический привод. And we've been doing electricity for drives since 1996. С 96 года мы используем такой электрический привод здесь. But we didn't do the 2020 because they didn't make those then. We used these German electric motors that Horse uses. We use those to run our meters for probably 15 years. Мы не используем джондировские стандарты, мы используем немецкие, потому что у них в форме подковы. И с 90-го года используют. Вытягивающий аппарат, понятно. А вот это что такое? Около 15 лет. А, это электромотор.
So what we do with this is this brings seed. We buy seed in the boxes, the big boxes, Мы покупаем семена в больших ящиках, and then it brings the seed across and drops into each of the boxes. затем, когда семена сюда у нас приходят, они высыпаются в большие коробки. А здесь внутри тоже какой-то стоит, типа, клетчатки, дозатор, или просто... Вот этот вал, на нем... Is it empty or what's inside of it? Well, nothing right now, but the seed goes in there. Сейчас ничего, так как там сюда семена, идут понятно. семена, да. А вообще там что, типа шнека, да? There's an auger in there. Внутри. Nothing in it. No auger That's but here? There's an auger in there. Auger. Usually it is an auger here. Да, There is an обычно auger there. Шнек, да? Да. But not now. The seed comes from that side, comes across, and it fills these as it goes. То есть семена идут из этой стороны, и затем они высыпаются Остатки, здесь. да? Они идут оттуда, да? Это остатки сюда высыпаются. A lot of people do this with pneumatics, with air. Большинство производителей используют для этого пневматическое оборудование, подачу воздуха. But that's very expensive Но это очень-очень дорого, in terms of energy. так как для этого требуется много This is энергии. much less energy. If we're going to take all the energy out, we have to look at every little piece. Данное оборудование использует намного меньше энергии, что нам выгодно. Down pressure is air over hydraulic. Здесь, посмотрите, это гидравлический насос, который уменьшает These давление. tanks are Эти half full of oil and air on top. здесь в этих В этих бачках. да, бачках у нас они практически полны масла, да, сверху сверху воздух. Вот показывает как раз сколько Change down pressure by changing how much air. изменяется давление, изменяется в зависимости от того, сколько там воздуха. So it gives you uniform pressure throughout the whole stroke, whereas the spring doesn't do that. Поэтому это Идет равномерное распределение давления там, где пружина этого не может обеспечить. Он воздухом регулирует давление гидравлики. It's self-made tanks. Did you do it by yourself? Yes. А он сам сделал это. I didn't do it. You did? Jim did. А, Джим сделал. Jim did. So now we've cut the residue, place the fertilizer, move the residue. We place the seed. You notice that these have an indentation along the inside there. Мы разрезаем растительные остатки, затем мы добавляем удобрения. После этого мы раздвигаем растительные остатки, и затем здесь у нас идут. Высев. Да, идет у нас высев. Внимание Да, обратите внимание колесо. на форму колеса. Какая здесь форма колеса? The inside of the wheel is smaller. То есть внутри, с внутренней стороны колесо, Меньше. оно меньше, уже в диаметре. Да. As you go to move the soil sideways, То есть, but you got the wheel there. The function of that wheel is to set the depth, but also to hold the soil down as that blade tries to come up. Задача данного колеса — это установить высоту, но также и немного Получается, вернуть землю, которая поднимается сошняком, вернуть ее назад. If you don't have a wheel there, the soil will follow the blade out and start flying up in the air. Если у вас здесь не будет колеса, тогда почва, возможно, будет подниматься вверх и разлетаться в стороны. So you have to hold it down, but if you hold it down right next to the blade, it will compact because it's being pushed sideways as well. И для того, если это будет происходить, то почва будет дальше приминаться оборудованием, соответственно, будет образовываться уплотнение. So the depth control is being done on the outside, and this is allows the soil to come up a bit. То есть именно данная форма колеса, она была создана для того, чтобы регулировать глубину и в то же время не давать почве подниматься вверх, разбрызгиваться. So it doesn't compact, otherwise you'll have compaction right next to the seed. You put the seed in the trench.
Таким образом вы можете избежать уплотнения. Затем And then we have Почему она не прямая? Почему не прямая? А он сказал же, Он что вот это объясняет, что вот тут опорное колесо, то есть оно едет по ровной. А вот здесь поднимается земля, и если оно будет ровное, вы создадите давление на семена, он оставляет место, чтобы не уплотнять семенную, получается, ложе. ну и возвращать И возвращает, да, в землю держит. Okay, so now we have the seed in the trench, but we have to push that seed down into the bottom. и затем, когда у нас уже происходит высев семян, мы должны придавить семя да, На дне. So just like the John Deere drill, we have that little wheel in the trench that pushes the seed down in the bottom of the trench, so it has good seed to soil contact. То же самое у нас, по той же самой схеме работает и сеялка John Deere, то есть задача как можно плотнее установить контакт семени с почвой. Он делает это на дне борозды, прижимает к дну бороздки этим колесом семя. And then you want to cover with loose material. И затем нужно покрыть семя Рыхлой почвой. да, рыхлой почвой материалом. Because you want that seed to be able to have air and come up through kind of loose soil that has, so it can breathe. So we use these wheels here to take that little ridge of soil that was caused when that. И поэтому мы используем данные колеса, так как почва над семенем должна быть рыхлой для того, чтобы попадал воздух и было проще, да, и чтобы проще было всходом. And it moves that back over the seed. То есть закрывает почву бороздку над семенем. That's it. But so many operations, it should be much soil disturbance. А здесь что? Но But there's not. Леша думает, что достаточно операций проводится. You have может быть, difficulty seeing that we planted with this. может быть, произведено вмешательство в почву, но нет. When I'm done, it's very hard to tell if I planted a field or not. Я спросил, почему да, столько много всяких оборудований, должна быть большая перевертывание почвы. Он говорит, вы не скажете, где я посеял. Да. На поле, где я прошел, вы не увидите, где Вы я не посеял. увидите, что было And then the other thing you can look at is there's lots of room for residue to move. И то, что вы видите здесь, обратите внимание, достаточное количество места для того, чтобы здесь проходили свободно We растительные don't have a lot of things остатки. hanging out in between the rows. То есть между рядами у нас ничего нет. Какое расстояние между рядами? 50. 50 сантиметров? 50 centimeters, yes. 52. Wow. А здесь 20 inches, Примерно. 52. Тут что подает? So this is liquid phosphorus Жидкий фосфор. that goes in right above the seed. который поступает в почву сразу за семенем. Над семенем. Что здесь удобрение? Жидкий фосфор, фосфор. который льется сверху семени. And why it's above? Что такое жидкий фосфор? You're gonna make me kill a corn plant, aren't you? Что такое жидкий фосфор? Remind me, and I'll show him why above when we get to the field. Напомните, чтобы он вам попозже показал, когда мы уже будем... It's to warm the soil up. No, it's where the first roots grow are above the seed. You have the radical that goes below the seed, doesn't take up any nutrients. The first roots grow above the seed. Первые корни появляются над семенем, и, соответственно, если вы будете вносить удобрение под семя, то оно, да, то На семя кукурузе удобрения не первый получится. корешок идет вверх. So that gives it a little bit of phosphorus until the roots get out to where this band is. То есть мы просто добавляем фосфор немного ускорить рост, да? Because this band is 3 inches away. То есть основное удобрение ложит туда под семя, а у него первый корешок растет вверх. И чтобы дать ему стартовую дозу фосфора до того момента, когда он прорастет до нижнего удобрения. А так одинаковое удобрение? А как оно заделывается? Вот именно этими
Как заделывается вот это, он дает сверху? Просто на поверхность или оно заделывается? Do you put it some place ahead of the seed or just on the seed? Is there It's some in soil? that. If the seed's down here, Seed is down here. then I have this Семя loose здесь. soil like this, У него немножко, такая форма. and the phosphorus is mixed in with Потому that что молодец. bit of soil that's above the seed. И 'Cause we фосфор... push the seed down, Yes. and we squirt the phosphorus just as we're closing that В trench. общем, вот это если бороздка, он не прижимает семя сюда, вниз. Здесь опадает за колесиком немножко земли, и удобрение капает сюда. Уже этими колесиками заделывается это все. То есть оно смешивается с землей. Ну, оно не на поверхности лежит. Нет, оно потом закрывается вот этими. А с одного бака удобрения и основные, и It's сверху? the same fertilizer going down here and in front. No, that is a nitrogen liquid and a dry phosphorus, Нет, там, Жидкий азот and и then this сухой is a фосфор. liquid phosphorus. там сухой фосфор и жидкий азот, а здесь жидкий фосфор. The one on the side has zinc with it, has some sulfur with it, and things like that. It's don't- liquid? We don't want anything like that with the seed. It's liquid or dry? That's dry. It's The dry. the phosphorus is dry. And sulfur and what else? The- Potassium, Цинк. zinc. Yeah, and that's all dry. Can you tell us the numbers what you put? Well, it's Цинк, это потасиум, это калий. well the numbers. It's about Everyone would like to know. it's about a 15 N. 15. It's a thing called MEZ, MESZ, Жидкий фосфор, да? and it's a blend of MAP, which is 18460, with ammonium sulfate, which is 200024. There's a little bit of that in there, It's too much. and then they got some elemental sulfur, right, which is 00060, and then they have some zinc sulfate. So it's And they blend that all up together, so it gives you a mix that's about 14% nitrogen, 44% phosphorus, and it's got a little bit of sulfur and a little bit of zinc. В общем, они делают, он уже покупает смешанные удобрения, там разные он назвал формулы, и сера, и азот, и что-то там. Цинк и калий. И там. в итоге они получают 14% азота, 44% фосфора и какая-то часть серы, какая-то часть. And Ну, then это we много-много blend- цифр, вам надо, выписывать. Это We надо. blend that MESZ, which is every particle has some of the sulfur and the zinc and whatever in it, which is important. And then we blend that up with potash, which is 0060. Но сухое удобрение, что важно, он использует комплексное удобрение, что в каждой грануле есть и сера, и цинк, и все разное. И смешивают с фосфорным удобрением. So we use 9 parts of the MESZ and 10 parts of the potash. So we just have a little bit of potassium, and most of that's for the chloride, not for the potassium part. 9 частей вот этого смешанного удобрения, 10 частей фосфорного удобрения. Ну, что-то не услышал. And you can't do that with a liquid. И вы не сможете сделать это Okay, с so жидкостью. and the dry phosphorus meter's fine when it's humid. И сухое фосфорное удобрение, оно не слеживается, и он легко его угадать норму. And then the Дозу. nitrogen is actually a 80-20 blend of urea ammonium nitrate, which is 2800, right? 28%, and you guys might use 32%. And we blend that with ammonium thiosulfate. Ammonium, liquid. fire. Thiosulfate, which is like ammonium sulfate, but that doesn't dissolve well. Ammonium thiosulfate is two sulfates hooked together. 80% они используют Head-to-head. карбамидов в смеси жидком, а 20% сульфит аммония, только не именно сульфит аммония, а какой-то тая-сульфат. Ну, это, он сказал, Там, где сульфат. два сульфата содержится в этом. So that goes to the side, all the hot stuff, И все идет the впереди. potash and all those things that could hurt the seed are out there
7.5 centimeters away It's on the sides. to the side. And 7 centimeters away. 7 centimeters. 7.5. И вот эти удобрения, которые могут повредить семени, они помещены в стороне от семян. То есть на 7,5 сантиметров в сторону. So if you cut this far away and then you move, so now you'll have an area that's clean, that's about 10 or 15 centimeters. И если вы поступаете подобным образом, у вас потом получается расстояние около 10-15 сантиметров, которое чистое, то есть там отсутствует удобрение. The biggest problem with no-till in the Corn Belt in the United States, where they use very little no-till, is they don't place their fertilizer. Проблема в том, что здесь в США используется слишком мало системы Ноутилл, так как... Ну, я понял так, что на кукурузе мало используют систему Ноутилл, потому что есть проблема с размещением удобрений. So they just broadcast it on the surface. Поэтому они просто распыляют... Распределяют удобрения по поверхности, потом обрабатывают. Газообразные, да? It's not efficient. И это неэффективно. And you're fertilizing the weeds. И вы удобряете сорняки. So we're fertilizing our plant. This is part of weed control. Так как мы удобряем наши растения, это часть программы по контролю сорняков. Okay, let's go to the field. We need to have the numbers, everyone's minds. If I don't ask, they'll ask anyway, so I said it so everybody is calm. No. I understand. Может, уникально, потому что он сам его создал, как бы, что для вас тут интересно. Берет джендировский. Он взял джендировский, потому что он самый популярный здесь. Да, популярный все это. Вот это сделал он сам. Как видишь, они более жесткие, и эти сделаны. Вот зачем такая форма? Как именно? Он идет вот так. Да. То есть он не активный, это пассивный угол. Пассивный. И загортает сюда. Это очень нормально. То есть он сгортает не почву, получается, а растительные остатки сгортает. И верхнюю, которая раздвинута. То есть вот тем он, получается, он его убирает в сторону, а назад сгортает. Возвращает обратно. Он говорит, у меня проблема, много остатков. И вот тоже рядом с сошняком идет вот это колесо. Но тут, блин, куча металла просто. Да. Просто огромная куча металла. И сейчас тут все сообразить. Ну вот это, будем говорить, все джендировское. Высевающий, кроме дозатора. Весь сошник, кроме дозатора. Это немецкий. Да. Потому что она более точная. Не точная, просто проще. Так нужно воздух дополнительно. Тут у нее так заморочек. Много. Да. We're only putting out about 5 kilograms per hectare of phosphate tablet. Смотрю, тоже вроде самодельное. Это все, вот это все самодельно. Вот. Начиная с колеса, вот это вот вся. Это все самодельно. Вот это вот. Вот это джендировское. Вот это все. Он делал сам. А вот здесь у меня есть интересно вот эти штуки, которые тянут семена. Нет, вот просто трубка и все, не падает. Все без этого, без того, что вот этого хвостика. Язычка. Он придавливает. А вот есть. Вот придавливает. А вот он есть. Оранжевый. Вот оранжевый язычок есть. Вот есть язычок. Оранжевый. Да. А тут нет. Нет. Тут нету. Тут даже датчик, по-моему, какой-то идет у него на. It's very complex. He's like engineer. It's very complex, but we're trying to do what Mother Nature does, and Mother Nature deals in massive numbers of seeds that grow up and fall to the ground, and then the buffalo come along and walk them into the ground. Okay? Yes. This is not near as complicated as trying to get buffalo to go down and plant your seed. You understand? Yes.
it's It's complex. very complicated, but it's very, very simple and extremely efficient. But it Simple, looks but like a nightmare. For me to make Yes. like this cedar, it's like a nightmare. I would spend 1 year making this. It's very heavy The also. cedar is so complicated that nobody wants to design it. Oh, But it does a fantastic job I of heard doing what the Mother Nature 18 does. ton of corn in his fields. It's We're going to talk about this place on the bus. я не знаю, что тут заснять, я просто не смогу хватить. Ну, мы даже сделать не сможем, не то что. Не, а что он говорит по поводу? Ну, это, говорит, это настолько сложная сила, что Да. никто просто из производителей не берется Да, просто да, ее да, делать. Тут, да. но она Просто делает то, чисто. что делает природа. Да, да, да. Михаил Иванович, давайте я тебе скажу, что мне Рик сказал. Пожалуйста. Метод, так как у вас могут быть проблемы с посевом, с подходами и так далее. The best way is to not bring it in. То есть самый лучший способ это не So the stripper head doesn't bring the straw in, you don't have to spread it. получается очесывающая жатва не поднимает солому и соответственно у вас просто нет необходимости ее обратно разбрасывать. But if you are bringing it in like with peas and Но если soybeans and things where you're cutting with this head and you're bringing them in, then you need to spread the straw. Но если все-таки она поднимается, как это случается с бобовыми, с горохом, то And the chaff. тогда вам необходимо использовать данное оборудование для разбрасывания. And this model is probably 30 years old. Данная вещь, ей уже около 30 лет. It just turns like this. Она вращается в эту сторону. It just turns like this and just throws stuff right straight out. И разбрасывает. And often right now I've got the knives set in. Здесь устанавливается нож. But a lot of times I leave it set out so it leaves the vines longer. Он Bigger убирает, pieces. обычно убирает противорежущие, чтобы солому сделать длиннее. Yeah, bigger pieces are easier to deal with than little pieces. Слишком длинная солома, легче делать, когда солома. When we went through your combine factory last winter, your combines that you're manufacturing, they're the red and white ones. Yes. They had a huge distance like this between this, and it all falls to the ground. This is a very, very simple pattern that it's just a design that you could put on your machines. Проще всего. Когда мы были на заводе в Россельмаш, у вас много места за местом, где падает полова и где вылетает солома. То есть вы можете вот это прям туда поставить, это будет несложно для вас. This is hooked to the shoe, so it shakes and it brings it back. Она просто присоединена к этому платформе, она также ходит и падает по ней, стекает полова, она разбрасывает это. It's very simple to put to your machine, so you can bring the chaff to the spreader. Это очень просто поставить на ваши Россельмаши, акросы. И... Ну, он помнит, что там было место. Там места нет. Они стоят But it's actually not Не, ну на 595 much уже и распределение другое. place. Not enough. Actually, it's Tell them there's not enough space here. There's plenty of space Если there. там мало места, то значит мало места в голове. Ну, ставят вот такие уже штуки сразу. Кидай. Не, нормально. Так, куда мне? Обойти надо заснять. Вот это очень простая штука. Мне нравится. Стоит гидромотор, карданчик. Очень просто.
сварили рамку под него. Причем это все сами сделали. А это дополнительная платформа для разбрасывания соломы. Это сеялка для сплошного сева. Так, и что у нее? 2 отсека под семена и под удобрение. И под мелкосемянку вот сразу, смотри. Видишь, это все важно. Ну это стандартная комплектация. Джандир стандартная. Это идет тоже. А, это монодиск. Монодиск, смотри. Монодиск, массивные пружины, блин. Параллелограмм. Монодиск, опорное колесо. Место под удобрение и под семена в одном и том же месте получается. Вот что интересно, у него хорошо настроена сеялка. Видишь, каждый диск и колесо имеет хороший контакт. Свою настройку. И у нас, вот, например, нету в России вот с таким колесиком. Вот смотри, здесь вот это пластиковое колесико, которое прижимает. Вот это? Да. Есть, я видел. Есть. Ну, в нашей комплектации, хотя мы брали максимальную комплектацию, нет этого. Это колесико, которое прижимает. Блин, колесико. Довольно серьезно прижимает. Да, оно клиновидное, оно прижимает туда. Очень неплохо. А вот идет вот эта пластиковая дрянь. Подшипник тут развалился уже, но я понимаю, что им похрен. А, не смотри, он их вообще поднял. Он их не использует иногда. Вот. Веревка привязал просто. Потому что это самоделка. Нет, вот это нет. Это стандартный, но он не всегда, видимо, их использует. А, вот было. Вот так оно должно было быть на. Видишь как? На крючках. Ага. На вот этой фигне. То есть это так оно. То есть она продумана, да, это еще старая как бы. Это сделать много лет. Ну он говорит, что мы делаем. Так, а вот тут все. Ты заметил, что у него как-то вроде как через один идет? Нет. Не обязательно. Не обязательно, смотри. И широкое колесо. Широкое колесо. Узкое колесо. Широкое колесо. Опорное. Ну это, наверное, из чего было, из того и слепил. Это, видимо, какие были колеса, он такие поставил. Ну, мне кажется, надо уже ехать.